Готовим с мамой бешбармак. Казы, жая, мясо на косточке и, конечно же, небольшой кусочек карта. Ставим на плиту, варить будем 3 часа. Мам, расскажи, как ты будешь готовить тесто? Все очень просто. Добавляем яйцо и подсоленную воду. Ну, теперь мешаем. Я, конечно, не умею, как мама, замешивать тесто. Обязательно убираем пенку с мяса. Добавляем соль. Вай-вай, какая красота. Мам, что мы делаем дальше с тестом? Дальше надо дать тесту отдохнуть. Приготовим туздык, нарежу лук. В туздык обязательно добавляем черный перец. Я взял горошек, он намного душистее и вкуснее. Для насыщенности добавим лучок. Ну, наконец-то мама начала раскатывать тесто. Мам, смотри, какая красота. Не забывайте дарить своим мамам цветы как можно чаще. Вы просто посмотрите, какое тесто. Какое оно тонкое, прозрачное. Жирненький бульон на лучок горячий. Туздык ставим на плиту на 2-3 минуты, чтобы лучок был хрустящий. Попробуем туздык. Вот лук сварился как надо. Мясо уже готово. Достаем из бульона мясо. Ложим в кипящий бульон тесто и варим. Обязательно в кипящий бульон. Ну все, 2-3 минуты и наше тесто готово. Самое любимое — нарезать казы. Посмотрите, какое мясо. Убираем ребрышки. На тесто наливаем туздык. Ложим мясо. И теперь еще раз сверху наливаем туздык. Вот это красота! Ас болсын, бисмилля.